Друзья, всем привет! Большинство из вас находится в опасности прямо сейчас и даже об этом не подозревают. Я говорю об измене твоей девушки либо жены, которая может произойти, либо уже происходит. Но по каким-то причинам ты этого не видишь, не замечаешь, не хочешь замечать. А ведь это очень серьезно. В этом видео давайте с вами вычислим признаки того, что женщина неверна. Разберем основные ошибки, которые ты можешь допустить, тем самым усугубив ситуацию. Как вообще к этому стоит относиться? Ну и по традиции, конечно же, я дам конкретные шаги, что со всем этим делать и как выбираться из этой ситуации, так сказать, малой кровью. И решить ее раз и навсегда. Что такое измена? Что нам следует подразумевать вообще под этим понятием? Большинство считает, конечно же, что это некий такой физический интимный акт с другим мужчиной. То есть вот отношения ваши шли, а потом раз, и ты застукал ее в постели с другим. Это измена. Нет, это не так. На самом деле это довольно длительный процесс, когда женщина дает, находясь в отношениях, дает себе разрешение на некие даже помыслы и действия в сторону других мужчин. Понятно, что мы сейчас говорим о проблемной девушке, которая склонна к изменам. Ей достаточно провального баланса, чтобы уже рассматривать варианты. Пусть даже не активно, бессознательно. Коллега на работе? Ничего такой, присмотрюсь, попридержу. В Инстаграме вон какой-то парень написал, довольно романтичный, попереписываюсь, посмотрю. А то мой-то постоянно на работе и цветов-то давно не дарил. Или подруга вот познакомила меня с интересным очень парнем, статусный. Схожу-ка с ним, выпью кофе. Ну, чисто по-дружески. Это же не измена. Да и мой не узнает. А если не узнает, то этого и не было. Когда женщина вообще способна на измену? Основная такая глобальная причина – это, конечно же, проваленный баланс значимости. Дальнейшая вероятность зависит от длительности твоей слабой позиции, плюс степень проблемности самой женщины. Давайте рассмотрим два распространенных сценария. Первый. Женщина изначально склонна к этому. Для того, чтобы она решилась на измену, достаточно всего лишь того, что чувства закончились. Вы понимаете? Этого достаточно, чтобы режим поиска был активирован. Достаточно, чтобы параллельно встречаться с другими и подбирать наиболее подходящий вариант. Что самое интересное, в данном сценарии конфликтов и ссор, как таковых, может практически не быть. Никаких предпосылок не будет. Все будет спокойно. Но по каким признакам все-таки мы можем вычислить, об этом я скажу чуть позже. Второй сценарий, наиболее распространенный. Здесь в 90% случаев женщина уже изменяет. Это ситуация, при которой ты очень длительное время терпел непозволительное поведение женщины. Если проще выразиться, об тебя вытирали ноги. То есть ты долгое время терпел ссоры, конфликты, какие-то паузы, уходы постоянные, непозволительные фразы по типу «я тебя не держу», «что-то не нравится, уходи». Надо понимать, что если ты слышишь подобные фразы, то этих отношений уже нет. Эта девушка, она уже не твоя. И если ты находишься в отношениях с ней, то значит ты терпишь. По сути, об тебя вытирают ноги, а ты терпишь. Женщина расценивает это именно так. А это слабость. Следовательно, она просто физически не может уважать и любить мужчину, который терпит. Раз он терпит, значит, что он не уважает и не любит себя. Она уверена, что и измену ты простишь и стерпишь, потому что ты это уже показал, доказал. То
То есть у нее уже присутствует в голове это закрепление тебя как слабого самца. Итак, как можно нам вычислить, идентифицировать то, что женщина нам не верна и она изменяет? Первое. Поведение женщины, оно меняется. Да, как правило, находясь в отношениях довольно длительное время, мужчины хорошо уже чувствуют свою женщину, уже хорошо изучили ее повадки, реакции. И когда что-то меняется в ее поведении, мы это хорошо чувствуем. Даже не вдаваясь в детали, мы как бы ощущаем, что что-то не так. А есть одна прекрасная фраза: если тебе кажется, то тебе не кажется. Если ты что-то подозреваешь, значит, это действительно так. Так вот, она начинает задерживаться на работе. Какие-то появляются новые увлечения, которые не свойственны ей вообще. Начинает проводить больше времени с подругами. Да, причем подруги такие токсичные, да, с которыми раньше она не общалась, чтобы тебя не расстраивать. Больше времени проводит в телефоне, ей постоянно кто-то пишет. Бывает поздно вечером или ночью. А ты замечаешь, что когда она куда-то уходит из дома, она больше, чем обычно, прихорашивается, наряжается, красится. Также очень показательно обратить внимание на то, что она говорит. Потому что начинают проскакивать фразы, которые она раньше не употребляла. А сейчас у нее на многие вещи появилось свое мнение, которое она пытается уже тебе навязать, а где-то это переходит в спор. А ведь вспомни, раньше она перенимала полностью твое видение и вообще картину мира. Она как бы отражала тебя, поддерживала твое мнение. А сейчас мнение той токсичной подруги для нее важнее. Раньше она спрашивала твоего мнения: а в какой цвет мне покраситься, а вот это мне идет или нет. Сейчас она этого не спрашивает. Она не ставит тебя в известность. На многие вещи у нее уже есть свои аргументы. То есть, если рассмотреть глобально, раньше ты как бы чувствовал, что ее жизнь строится вокруг твоей. То есть, весь фокус был направлен на тебя. То сейчас как будто бы она находится отдельно от тебя. Как будто у нее своя жизнь. Вы вроде бы и вместе, но по факту отдельно. Ты это прям нутром ощущаешь. Да, еще показательный момент, забыл упомянуть. Интима стало меньше. То есть она чаще отказывает, переносит и прочее. Это тоже очень важный признак, который стоит учитывать. Итак, допустим, мы выявили все эти признаки. Какие же ошибки мы можем здесь допустить? Первая ошибка – это спрашивать женщину напрямую. Да? А что не так? А изменяешь ли ты мне? А я вот видел тебя с другим. Я видел, что ты переписываешься. И прочее. Почему это не работает? Да потому что девушка практически во всех случаях выдаст тебе убедительную причину или убедительный аргумент. Я устала, запары на работе, нет настроения. Это просто друг. Да? Почему ты ревнуешь? Просто друг. Женщина не скажет правду, потому что для нее это очень большой груз ответственности. А она не хочет брать на себя такую ответственность. Поэтому она скорее подождет наиболее подходящего случая, когда ты где-то косячнешься, чтобы тебя завиноватить и через это уйти. Либо ждет некой уверенности в другом парне, да, в конкуренте, если она вдруг склонна перепрыгивать с ветки на ветку. Да, проблемная женщина. То есть ей надо убедиться, что в новых отношениях ее ждут, ее примут. Тогда она спокойно может тебя завиноватить и уйти, соответственно, к другому парню. Еще одна причина. Ей просто банально тебя жалко. Жалко. Она не хочет причинять тебе боль. Вот вспомни себя. У тебя наверняка были отношения, когда
в процессе ты потерял чувство к девушке. Вот не испытываешь эмоций, скучно. И ты как бы понимаешь, что вот надо бы расстаться. Ты уже поглядываешь на других женщин, да, а может быть с кем-то уже и встречаешься, ходишь на свидание. Да? Но с этой девушкой не рвешь. Почему? Потому что жалко. Вот она меня любит, она вкладывается, она верит в наше будущее. И ты как бы формально находишься еще в отношениях, но в мыслях ты уже с ней порвал, ты уже не с ней, ты уже с другой. Точно так же работает и в обратную сторону. Ей просто, может быть, тебя жалко. Вторая ошибка, когда мужчина узнает правду, узнает, что женщина изменяет. Естественно, он впадает в ярость, да, вот эта вот злость, агрессия на женщину, на другого мужчину, на конкурента. Да? Следовательно, в состоянии аффекта он натворит дел, потом проходит время, он понимает, что остывает, понимает, что вот он погорячился, пишет, извиняется. И таких историй у меня на консультациях через одну. То есть, когда мужчина задается целью вот выяснить правду. То есть, он нанимает частного детектива, все эти распечатки звонков, слежка, поджидает ее в машине, во сколько она выходит из подъезда, во сколько она заходит, во сколько у нее выключается свет. Да, дальше идут разговоры с этим конкурентом. Да, мужчина пытается поговорить, вразумить, сказать, что это моя женщина, и чтобы он с ней порвал. Да, то есть мужчина настолько себя изводит, настолько загоняет себя в яму, настолько психически себя истощает, что все это заканчивается очень плачевно. То есть все это заканчивается депрессией. Да, он буквально сходит с ума. И выбраться из этого состояния порой без медицинского вмешательства просто нереально. Почему же мужчина готов так себя извести, чтобы вот прям выследить и узнать правду, застукать? Почему вот на самом деле? Потому что не готов. Подсознательно он как бы тешит себя иллюзией. А вдруг я неправильно вообще понимаю? А вдруг мне показалось? А вдруг это всего лишь моя паранойя? Я хочу убедиться в том, что я ошибаюсь. Вот о чем на самом деле думает мужчина, когда пытается, собственно, вывести девушку на чистую воду, да? То есть получить факты измены. Он хочет убедиться, что этой измены и не было. Ему нужно подтверждение. То есть, как вот в фильмах показывают, да, что мужчина там приезжает на день раньше с командировки, заходит в спальню и, застукает жену с любовником. И тогда он поставит точку. Все, он уйдет. Без этого факта, без этого аргумента железного, ему просто не хватает смелости и решимости на это действие. Знаете, что самое интересное? В чем парадокс? В том, что когда мужчина застукивает свою жену или девушку с другим, ничего не происходит. Да, поначалу он, конечно, вспылит, взорвется, он сымитирует уход. Да, и может быть в тот момент он действительно в это верит, что все, он уходит, то отношениям конец. Но проходит несколько дней, неделя, 2. Мужчина остывает. Может быть, она просто запуталась, убеждает он себя. Либо, если женщина сама проявляет инициативу вернуться в отношениях, он ее быстро принимает обратно, без какого-либо наказания, и охотно верит в ее объяснения, в ее оправдания. Мол, да мы только целовались, ничего не было, я к нему ничего не чувствую. То есть мужчина еще потом как бы сравнивает. А вот целовались, это же не измена, да? Понимаете, в чем абсурд ситуации? Какова причина подобных необдуманных поступков мужчины? А потому что он изначально не готов к правде. Потому что когда приходит осознание
того, что тебе изменяют, то придется принять новую реальность. А это больно, это неприятно, это дискомфортно. То есть ты встречаешься с девушкой 5-10 лет, вы женаты, твоя жизнь понятна, прогнозируема, и тут придется принять новую реальность. Ой, далеко не все к этому готовы. И поэтому пусть я лучше обманусь, пусть я лучше поверю в оправдание женщины, что мы только целовались, чем, собственно, эта дискомфортная, болезненная реальность станет правдой. А когда мужчина уже истощен вот этой вот всей слежкой, для него принять эту новую реальность становится просто невыполнимой задачей. Он хочет все вернуть. Во что бы то ни стало, вот, чтобы все как было. Но что самое печальное, что когда он это возвращает, это начало конца. Поначалу ему кажется, что ну ладно, было и было. Я постараюсь про это не думать. Все хорошо, все как раньше, все стабильно. Но со временем вот эта мысль начинает его поедать изнутри. Со временем в каких-то конфликтах мужчина начинает эту тему поднимать, припоминать ей. Поначалу девушка будет сглаживать, поначалу она будет успокаивать. Но в один прекрасный момент она скажет: слушай, дорогой, а чего ты тогда со мной вообще мирился? Ты мне всю жизнь теперь будешь это припоминать? Вот к чему это приводит. Итак, что нам с этим совсем делать? Ну, конечно же, самое основное. Не стоит дожидаться самого факта какой-то там физической измены, да, интимного контакта. Именно чтобы вот застукать их. Особенно без готовности к этому. Это всего лишь спектакль. Ты просто вымотаешь свою психику, выслеживая ее. Потом будет сценарий истерики, выяснения отношений с конкурентом. Потом ты остынешь, помиришься. Это путь никуда, это слабость. Лидер так не поступает. Лидер принимает решение осознанно. Он понимает, что время – это ценный ресурс. Это самый ценный ресурс. Он уже понимает, что на том этапе, когда его не уважают, когда происходят все эти конфликты, ссоры, происходит непозволительное поведение со стороны женщины, он уже тогда понимает, что это измена по отношению к нему. Он спокойно и осознанно принимает решение расстаться и выйти из отношений самому. Либо начать игнор. Да, но опять же, после измены как бы смысл принимать женщину обратно вообще никакого я не вижу. Не рекомендую этого делать. Потому что это всегда закончится в итоге печально. Как это сделать? Если рассматривать второй вариант, когда об нас долгое время вытирали ноги, не уважали, не держали в этих отношениях, здесь все просто. Мы легко и непринужденно выходим из этих отношений, потому что нас там и так не держали. Помним, время важнее. Кто-то может прикрываться, конечно, детьми или браком, что вот я не могу идти, потому что дети, потому что надо разводиться, делить имущество. Нет, так это не работает. В какой атмосфере будут расти твои дети? Что они будут видеть? Они будут видеть токсичную модель ваших отношений, которую они будут принимать, проецировать в свою жизнь. И в дальнейшем они будут несчастны. Их жизнь будет идти по такому же сценарию. Поэтому лучше разойтись, где ты будешь приходящим отцом, но они будут видеть, что ты уважительно к себе относишься, уважительно относишься к своей жизни, и они будут это перенимать. Они будут гораздо лучше к тебе относиться, если ты будешь относиться лучше к самому себе. Если говорить о первом варианте, когда просто нарушен баланс, и ты ощущаешь некий дискомфорт. То есть об тебя еще не вытирают ноги, но и ты не ощущаешь, что эта женщина уже твоя. Здесь как нам поступить? Мы форсируем события, обостряем ситуацию. То есть для чего мы это делаем? Для того, чтобы, во-первых,
увидеть истинное отношение женщины к нам, да, потому что, может быть, мы действительно неправильно поняли ситуацию, ошиблись. И, во-вторых, выйти из отношений, если наши опасения действительно подтвердятся, и мы понимаем, что женщина исключительно зависит от эмоций, от чувств, и если она их не испытывает, она просто деструктивно влияет на отношения, и они все равно в конечном итоге развалятся, она тебе изменит, и будет печальный финал. Итак, как нам можно обострить ситуацию? Давайте дам несколько примеров. Создаем такую ситуацию, при которой женщина конкретно бы нам показала, как она относится к нам и вашим отношениям. Созидательно, то есть она сглаживает, либо разрушительно, то есть она, например, надуется или обидится. Что мы можем сделать? Например, мы можем договориться с девушкой о встрече и опоздать на нее. Мы можем отменить ее в последний момент, перенести. Мы пообещаем позвонить и не позвоним. Понятно, что мы объясним причину на это, но мы уже здесь увидим ее отношение к нам. Если женщина не держится за наш союз, или у нее кто-то есть, она будет деструктивно влиять на отношения. Она обидится. Если отношения с тобой для нее ценны, она отнесется с пониманием. Второй способ, как можно понять, что женщина нам изменяет. Это, обострив ситуацию, с телефоном. Вся наша жизнь строится, у современного человека вообще строится вокруг телефона, конечно же. В смартфоне вся наша жизнь. Все контакты, все переписки, все общение. Поэтому это довольно быстрый и эффективный способ. Просто берем телефон и смотрим на ее реакцию. Причину можно придумать любую. Например, просто тебе нужно что-то там посмотреть в интернете или проверить настройки какие-то. Если она не спускает с тебя глаз, не спускает глаз со смартфона, заглядывает, а что ты там делаешь, не упускает вас из вида, то здесь уже есть поводы для сомнений в верности твоей девушки. Сюда же можно еще отнести такие аспекты, как телефон лежит экраном вниз, включен часто беззвучный режим, и телефон запаролен. Причем пароль она тебе не сообщает. Особенно это ощущается в отношениях, когда ты занимал сильную позицию когда-то, и поначалу ее телефон был для тебя открытой книгой, она ничего не скрывала, он лежал просто экраном вверх, ты мог взять его в любой момент и просто там полазить и что угодно делать. А сейчас телефон лежит экраном вниз, он запаролен, и когда ты его берешь, женщина заметно нервничает и спрашивает, а что ты там хочешь делать? Самый эффективный способ. И третий вариант, как мы можем обострить, это спросить напрямую. Но здесь многие из вас могут сказать, что ты же говорил, что напрямую спрашивать бессмысленно. Да, но здесь мы смотрим не на то, что она говорит, а как она говорит. Этот способ подойдет тем, кто уже давно смотрит мой канал и маломальски разбирается в механике, в поведении женщины и может это идентифицировать. То есть ты так напрямую и спрашиваешь: дорогая, слушай, я чувствую от тебя в последнее время холод. Мне почему-то кажется, что ты мне изменяешь, у тебя, скорее всего, есть другой. И тут есть два варианта, как она отреагирует. Первый вариант, она сразу начинает искренне нас убеждать, что да нет, дорогой, тебе показалось, я люблю только тебя. Да, то есть пытается сгладить, пытается разрядить ситуацию. Да, она реагирует моментально, она действует моментально. И второй вариант, 2-секундная пауза, глаза в пол и объяснение в формате оправдания. Да нет, это просто друг, у нас ничего не было. Да, грустный взгляд. Она не пытается сгладить, она не пытается склеить вот эту неловкую ситуацию, напряженную вот эту паузу. Все ее действия направлены не на тебя,
тебе показалось, я тебя люблю, да? А на оправдание – это просто друг, я с ним давно дружу, у нас ничего не может быть. То есть, кто в теме, кто немного уже разбирается в поведении женщины, он сразу считает эту разницу. Друзья, еще один важный момент, который хочется затронуть напоследок, это твой гнев и злость, которые ты можешь испытать вообще в контексте измены твоей девушки или жены. Он не должен быть направлен на конкурента, на того, с кем она изменяет. Да? То есть не нужно идти и разбираться, не нужно идти и разговаривать с ним, убеждать его в том, что это твоя девушка, и чтобы он отстал от нее. Да? Или бить ему морду. Да? Это все бессмысленно. Это слабость. Лидер так не поступает. В то же время не нужно испытывать гнев и на саму женщину. Но это женщина. Она ведома эмоциями. По сути, она сама не ведает, что творит. Если она к этому расположена, да, ну что с нее взять? И единственный человек, на которого ты можешь и даже должен испытывать гнев и злость, это на самого себя. Потому что когда-то сделал неправильный выбор. Но сейчас, благодаря этому гневу, ты станешь сильнее, ты станешь умнее, ты приобрел этот опыт, ты освободил себе время на то, чтобы найти по-настоящему достойную, правильную женщину для отношений, которая будет тебя ценить, любить и уважать. Друзья, жду ваших историй в комментариях. Я все их читаю. И скоро увидимся.